Так, ребяточки. Мистер Холодильник. Деградация 30 уровня. Новый супергерой. Это человек, который сделал холодильник. Он помер, его душа переместилась в холодильник и кого-то напоминает. Его специальная организация поместила туда, которая создала, которая очень много сделала для этой вселенной. И даже слишком много. Но мистер Холодильник, он имеет руки и ноги, но которые увеличенные и железные наши. Ну и он еще умеет разговаривать и открываться. Сильный и пуленепробиваемый.